Профессиональная механическая игровая клавиатура с RGB-подсветкой. Сегодня распакуем клавиатуру Logitech G513. В комплект поставки входит клавиатура, подставка для запястья из мягкого материала с эффектом памяти, кейкапы для клавиш игровой клавиатуры, зажим для снятия колпачков и документация. Верхняя пластина корпуса и внутренний механизм выполнены из алюминиевого магниевого сплава. Это обеспечивает компактность конструкции и элегантный вид устройства. К тому же сплав придает конструкции дополнительную устойчивость, что необходимо для победы в играх самых разных жанров. Нижняя часть выполнена из матового пластика. По периметру типовые резиновые ножки и две откидывающиеся ножки с резиновыми вставками для регулировки угла наклона. Компоновка корпуса скелетон подразумевает, что переключатели не утоплены в корпусе, а установлены прямо на пластину. Такую клавиатуру удобно чистить от грязи и пыли. На задней планке клавиатуры есть USB-разъем. Можно подключить смартфон для зарядки или зарядить мышь, не теряя ни секунды в игре. Также на заднем ребре есть неотсоединяемый провод в оплетке с двумя USB-штекерами в конце. Упругая подставка покрыта прочной искусственной кожей, которая не пропускает влагу и легко чистится, а материал с эффектом памяти быстро восстанавливает первоначальную форму. Подставка для запястья станет спасением во время длительных сеансов игры. RGB-подсветку можно настроить под себя. Любой клавише можно присвоить один из более чем 16 миллионов оттенков. Благодаря технологии Light Sync подсветка реагирует на звуки, смену изображения на экране и действия в игре. Все это обеспечивает эффект полного погружения. В этой клавиатуре Logitech применяет собственные переключатели GX Brawl с тактильным откликом. Они мгновенно сигнализируют о срабатывании отчетливой отдачей. Идеально подойдут любителям экшенов с видом от третьего лица и участникам игровых турниров. Logitech G513 – клавиатура с индивидуальной RGB-подсветкой и не слишком громкими механическими переключателями для продвинутых геймеров.